А теперь давайте присоединимся к приятной беседе у камина с создателями Южного парка Мэттом Стоуном и Треем Паркером. Привет, я Трей Паркер. А я Мэтт Стоун. А это Скретч. Поздоровайся, приятель. Мы создали шоу «Южный парк». Парни, расскажите немного о себе. Мы с Мэтью познакомились в Колорадском университете. Я учился там в киношколе. Мы встретились на занятиях по основам кинематографа. Сразу стало ясно, что он знает, как меня рассмешить, даже когда мне хотелось плакать. Кто был вашим примером для подражания? Пожалуй, самым большим примером для меня стал Мэтт. А у меня, наверное, Теодор Рузвельт и его мужественные всадники за их вклад в испано-американскую войну. Расскажите, что нас ждет в этом эпизоде. Эпизод называется «Картман и анальный зонд». И это наша любимая серия. Младшего брата Кайла, Айка, похищают пришельцы, а в анус Картмана попадает нечто странное. Думаю, этот эпизод нравится нам и старине Скретчу тоже, потому что это единственная серия, которую мы с Мэттом создали полностью своими руками. Это пилотный выпуск, и тогда мы еще не знали, что у нас будет продолжение. Поэтому мы с Мэттом все сделали сами. Мы на несколько месяцев заперлись в холодной комнатушке и безвылазно там сидели. Эта игра «Пни мелкого» понравилась очень многим. Вы сами играли в нее? У нас нет детей. Верно, вся наша семья — это мы сами и Скретч. Мы не женаты. Нас вообще динамит. И пока у нас нет детей, мы не знаем, будем мы их пинать или же нет. Судя по первой серии, вы не понаслышке знаете об инопланетянах. Вас самих когда-нибудь похищали? Трей, давай, расскажи им. Я вырос неподалеку от Южного парка, и в детстве меня похитили пришельцы. Я помню, как это было. Просто ужасно. Хотел бы я это забыть. Так что расслабьтесь и наслаждайтесь серией «Картман и анальный зонд». А теперь давайте присоединимся к приятной беседе у камина с создателями Южного парка Мэттом Стоуном и Треем Паркером. О, привет. Я Трей Паркер. А я Мэтт Стоун. А это Скретч. Поздоровайся, приятель. Этот эпизод Южного парка называется «Массонабор 4000», и он один из наших любимых. Он о том, как Кэти Ли Гиффорд приехала в Саус Парк, и Эрик Картман пытался набрать массу ко дню съемок. И сколько именно килограмм набрал Эрик Картман? Начав употреблять массонабор 4000, Картман набрал 300 кило. Так что весил почти как Салли Струтерс. Кэти Ли Гиффорд вас чем-то обидела? Ей понравилось, какой вы ее показали? Нам все равно, потому что Кэти Ли Гиффорд Самая замечательная женщина. И мы с Треем восхищаемся ее работой с Реджисом. в Саус Парке мы часто видим оружие. Вы когда-нибудь убивали? Я ни за что не убью человека, если он меня не бесит. Почему вы все время убиваете Кенни? Что он вам такого сделал? Ну, вообще, Кенни — это наш любимый персонаж. И хоть он и самый любимый наш персонаж, нам кажется, что мы должны убивать его в каждой серии. Как можно создать такой сериал, как «Южный парк», и остаться такими же добрыми и непорочными, как вы? Все думают, что создатели «Южного парка» — это какие-то дикие рок-н-ролльщики. Но на самом деле мы обычные ребята из Америки. Мы любим содовую, бейсбол и избивать стариков, как и все остальные. А теперь присаживайтесь поудобнее и наслаждайтесь массонабором 4000. Знаю я котеночка, который с мамой будет спать. Чистое веселье. Следующий эпизод пока что наш любимый. Он называется «Вулкан». В нем ребята идут в поход с дядей Стэна Джимбо и его другом Недом. Там они встречают странное создание на опасном вулкане. Этот эпизод любимый как минимум у Скретча, потому что он поднимает очень важный для нас с Мэттом вопрос. Мы выросли в Колорадо-Рокис, где запрещена охота на черных медведей. И вот пару лет назад мужчина застрелил медведицу и 2 медвежат из засады. Во время ареста он сказал, они шли прямо на нас, но он стрелял из-за деревьев. Просто бред. Это не смешно. Америка жаждет узнать, существует ли нелепожоп. Люди должны понимать, что все это вымысел.
Пришельцев не существует, Нелипожопа не существует, Патрика Даффи не существует. Из-за чего Нед так разговаривает? Нед — наш любимый персонаж Южного парка. Ему сделали ларингектомию, потому что он много курил и заболел раком глотки. И теперь так говорит. Нам есть чему поучиться на примере Неда. Откиньтесь, расслабьтесь и насладитесь вулканом.